Расчеты 120 миллиметровых минометов соединений Западного военного округа выполняют огневые задачи в зоне проведения специальной военной операции. Разведка получила данные о наращивании сил противника на одном из направлений. Минометчики прибыли на позицию на грузовике «Урал», развернули орудие и нанесли удар по цели. При тесном взаимодействии с расчетами БЛА минометчики обеспечены точным целеуказанием и корректировкой огня. Это в несколько раз увеличивает эффективность и скорость их работы.